Я наверное могу я здесь присоединиться. Присаживайтесь, вы тебя уже. Мне так не, не будет хорошо. Всякую танку мне удобно. Хорошо? Нужно чуть-чуть проблемы, пожалуйста. Спасибо большое. возможно, как бы сказать, в санузе. А как фамилия имя вашей сестры? Сергей Сергеевич. Так. Физу Физу так. А, Мария Сипановна у вас, да? Или Полочка? Как, как, вам обращаться? Мария Федоровна. А, извините. Мария Федоровна. В а, прошлый раз, когда я была у вас здесь в кабинете, вы на камеру мне сказали, что ваша автобиографичная добитка в открытом доступе даже не разрешили своим девочкам. Девочкам я говорю, вот знаете почему? Я сейчас объясню почему. Если бы они были специалистами, так были, они бы выполняли свои посадовые инструкции. Но они, на жаль, не специалисты. Они выполняют ваши забаганки. Я с адвокатом два дня после ищу вашу автобиографичную договорку. Ее нет. Скажите, вы можете мне ее сейчас предоставить? Нет, я не буду вам ее предоставлять. Почему? а вы, вы раз, нет, а вы совершенно... объясните, вы, почему? почему. Хорошо, я вам Ладно, расскажу, давайте. почему. Смотрите, угу. сегодня вы человек, который хочет получить мою голову. Да? Да. да. значит, делаете официальный запрос на секретариат это угрозного, и вам надают эту голову. На секретариат, секретариат а... Это угрозного. Да? да, да, хорошо. Да, и там не дают, да? То есть у вас сейчас это закрытая информация? Письмо. Слово. письмо. А, письмо. письмо, письмо да. Вы сбертаетесь письмо, и вам Так, хорошо. Да. Теперь второе. Я расспросила о вашей посадовой инструкции. Что вы мне ответили? Вы мне сказали, что я тоже должна через адвоката, через адвокатский запад да. вам обратиться. Правильно, да? А скажите, а ситуации. зачем вы меня обманули? А это в открытом доступе. Ну все, отлично, вот это. Да? А почему вы меня обманули? Отлично, скажите. Это есть ваши вот тут вот, вот это вот все, да? Так вот, да, я потрудилась, я ее распечатала. Скажите мне дату вашего призначения. Вот просто дата вашего призначения на вашу посадку. 24 жовтня, 22 урока. 23 октября. 24 жовтня, 22 урока. 23 октября, да? 24. -го. 24, -го. 24 -го, да? да. Так, хорошо. Так, значит, я ее внимательно прочитала. Так вот, когда вы меня слушали первый раз, да? Вот здесь. Это не тот, это следующий раз, да? Вы меня спросили... Вы обращались в полицию? А я хочу вам задать встречный вопрос. И это все выучили. А вы обратились? Куда? А Куда? У вас есть официальные звернения по поводу моего звернения? Да. давайте, давайте, пожалуйста. Давайте, да. я вам расскажу про то, что? что мы сделали по вашему кейсу. Да, давайте. Значит, в 2022 году от вас не дошло звернение до важного руководства справки вины, что до порушения а. прав вашей дочери. От какого года? 22 2022 году. Нет, на жаль, вы плохо смотрели. В 2021 году Оксана Филипишина, моя первое задание. Она была на вашем посту до вас. Смотрите, э, я не знаю, кто ця Оксана Филипишина. То есть у вас нет в базе данных, что обращение мое... Я вам, да, вам еще раз скажу. В 22-м году... Да. Я не знаю, что было до мене. Конечно. 22-го року. Да. Від вас надійшло звернення до полноважного. Да. Прав людини щодо порушення прав вашої дітей. Так, так, Да, да. За результатами розгляду вашого звернення було відкрито провадження в рамках Якого проведено перевірку. Какое Когда? Дивіться, дивіться Когда? проведено перевірку біоградністровської. РДА, Какой район права, Вы можете почекайте, уточнить? Почекайте. Вы эти Давайте общие я... фразы мне не надо. Давайте мне даты, пожалуйста. Когда? Подесь Подесь... Можно я расскажу? Э, да, да. Даты мне, пожалуйста. В рамках, рамках кого? Послушайте. Степановна. Я не хочу мило мильне, опять слушать. Мила мильне я ваше читаю. Що ви зробили конкретно? Ви задали питання Давайте. я вам відповідаю. Так, да, з датами. З результатами розгляду вашого звернення було відкрито провадження, да, в рамках то, якого проведено перевірку діло Редністровського результату. Почитайте. Почитайте. Ось. Оце все. Добре, добре. Це ви. це ви. конечно. Тому э, почекайте. Да, ви задали питання, я вам відповідаю. Mm -hmm. Про результати провадження вас було повідомлено. Тобто, два роки прошу. Вас да? було повідомлено Так, да, травня 23-го року Ми з вами ви звернулися до мене да. Да. до, до, до мене, мене як представника уповноважної Верховної Ради з прав людини в Одеській області. Так это вы все говорили, значит, до того как, да? Вам я было надо раз... Подождите, почекай, вы, вы Светлана Степановна, Мария Почекайте. Федоровна, мы первый раз с вами встретились 25 мая 23 года. Я... я, к вам в 22 году не обращалась. Я вас прошу, Добрый. давайте послушайте. Давайте. Вам было надано відповідь у термин, вызначенный членом законодавством. Вы получили відповідь? Я її зараз продемонструю вам. Да, отримала, отримала. Так, да. так, з цією відповіддю ви не погодились і навіть ви її оскаржили. Ну, ви Чому ви я не розумію. Що? Я її не оскаржувала вашу відповідь. Ну, чому ви не оскаржували? Ви мою відповідь оскаржили. Дальше. Я вас слухаю, далі. Ви оскаржили мою відповідь? Я вас слухаю. Все по моєму питанню? Ні. А що ще? Ви звернулися зі скаргою ви пам'ятаєте, до кого ви зверталися? Конечно. На мене да, і на працівників конечно. регіонального офісу до повноважного Верховної Ради Дмитра Лубінця. Да. Так. хто доберусь до них, Лобінця. Про так. результати розгляду вашої сфери у вас також було повідомлено mm -hmm. в терміни, визначені чином законодавства. Що іменно було звернути? Звертаю вашу увагу, да. що повноважний діє виключно в межах наданих йому повноважень. Ви не читайте там. Відповідно, читайте, відповідно вот почекайте. От вот про... ваші повноваження. Почекайте. Я зараз кажу про повноваження уповноваженому. А, повноваження уповноваження. Так от вони, не переказали. Положення про представників. Звертаю вашу увагу, що відповідно угу. до статті 8 закону України про звернення громадян. Угу. Ви її також почитали, напевно. Конечно. Ну, чудово. Звісно. Повторні звернення не розглядаються. Ну да, що? Да. А, все? Не розглядаються. Да? А тепер послухайте мені. Можна? Зачекаю? Так, чек, да? Також наголошую, угу. що не згода, я, я розумію, що ви повіддю, не згодні з цією відповіддю. Ви навіть собі не признаєте, що не згодна. Незгода, я так. Но, а, незгода а, з наданою відповіддю ну, не вважається ненаданою відповіддю. наданою відповіддю. Добре готується. Давайте, можно я вам скажу в ответ на все, что вы мне сейчас там наговорили, милому. Значит, первый раз мы с вами встретились 23 мая. Можете конспектировать, вы же помощник? Вы за региональный координатор, а не да. А кто? Региональный координатор, тоже специалист. А зачем тогда вам пришлось? Просто так. Да, да, хорошо. Значит, мы с вами встретились 20... 5 мая 23 года. Угу. Первый раз. Это правда. До вас пост занимала Оксана Филиппишина, которая на самом деле вникла в эту проблему. Угу. У нас есть первое звернение к Оксане Филиппишиной в 2021 году, когда она особысто обратилась к Ланчику, когда она предоставила все бумаги и заставляла Ланчика разобраться. Но по каким-то стечениям обстоятельств почему-то планчак ничего не ответил ни мне, ни Оксане Филиппишине. Через некоторое время Оксана Филиппишина, на жаль, да как там сказать, уволилась или уволили, не знаю, или уволилась по собственному желанию, или уволили. На этот пост приступили вы 24 жовтня 2022 -го года. В двадцать году я к вам не зверталась. Я зверталась э, в обл. администрацию, я зверталась к Марченко, к Волошникову, к Ланчику, Министерству освиты. Именно к вам я не зверталась. Я не узнала, зверталась А вы прослушайте домашний. запись, вы будете в открытом доступе. Дальше, значит, мы с вами, да, на самом деле встретились 23, 25 мая 23 года. Когда вы помните нашу первую встречу, да? когда я вам со слезами разгубленная мама рассказывала всю правду, а вы мне говорили, я вас спросила, давайте мы не будем тратить время друг другу, скажите, пожалуйста, вы защищаете детей и взрослых? Вы сказали, свечай. Свечай. Да, да. Когда я вам рассказала свою историю, вы сказали, вашу историю невозможно поверить. Я буду разбираться, правильно? Правильно? Я сказала, что мы ваше звернення разглянем в рамках Чинного законодательства так. Значит, то, Берем ваше вашу... Я да, а для, для да. всех показываю. вот положение Которое было Сначала с 14 12, 18 года И змины, с изменами От 14 2020 5 20 года Согласно этому положению угу. Вы даже Вам везде в кожу вы везете пользуетесь. Но на жаль, вы этим ничем не пользуетесь. На жаль, вы пользуетесь только одной. Пункт 6, дробь 9. Проводить мониторинговые визиты, визную работу, то, что я вам говорила, что вы путешествуете, до органов державных глав. Вот тоже это вы четко вы понимаете, я знаю. Но все остальные пункты, вот они, они в открытом доступе. Ни одним пунктом вы не воспользовались. Согласно вашей відповеди, где была Кузьмина Яна, исполнитель, а вы подписан письма. Я не поняла вообще, о чем речь и о чем это письмо. Да, я, что у вас нет полноважен, вы никуда не включаетесь. А как же тогда вот это положение? Вы мимо этого положения прошли? Ну, Но это положение четкого. діємо чітко відповідно до чинного законодавства, так, вот, зокрема чинного. зокрема закона вот, про уповноваженого. Уповноважений, Я хочу нагадати вам, що уповноважений слідчим органам а ми не слідчі, та так? на нього не покладені функції а право, вам достаточно документи відкрити РДА. Я зараз вам їх предоставлю. Значить, скажіть, На какой стадии развития вот это мое звернение? Это по ходу, например. Ответьте мне, пожалуйста, вот тут, где я к вам обращаюсь. Здесь вот я перепутала год. Может быть, вам опять будет что-то, да я не разум разумела. Вы взяли нас с собой стыкать? В РДА сказали, что они не собираются ничего разглядать. Ну вам буде надо відповідь. Це тоже не ваше повноваження, правильно? Відповідь по цьому зверненню вам а буде. А ви можете надана... мене запросити, щоб розглядав вот питання? Відповідь на це звернення вам буде надано в рамках чинного законодавства. В рамках чинного законодавства? Так. Так. Отлично. Ми Прости... діємо виключно в рамках чинного законодавства. Мимо этого положення, правильно? В рамках чинного законодавства. А це положення для кого? Ну для кого? Ну, для кого это положение? То есть вы не соблюдаете это положение, да? положение, наказу полноважение, Верховной Рады, вы его игноруете? Mm. А почему вы говорите, типа, вот смотрите, 22 год, вот вам 20-й год, вид 10 -го, 22 -го года. Вам даются все полноважения в рамках чинного законодательства. Вы игноруете це? Я в рамках чинного законодательства не могу выступать в роли вашего адвоката. А мне а не, не, вновь не вновь вашу, встречу. а теперь дальше, встреча, дальше о, в Районних адміністрацій Конечно, ми, ми робимо свою роботу виключно на Покажите підставі мені і на який пункт ви зі виповнені стосовно давайте ні так Світлана, Давайте дальше. так ви прийшли на прийом громадян. Я слухаю вас уважно, так з уважно. яким питанням ви звернулися до а, представника уповноважно під час особистого прийому. Секунду давайте не будемо витрачати не ваші ні мічі. Значит, по поводу моих вернинг вы мне там а, ответите, да? А, а теперь я хочу вам предоставить факты и данные того, что РДА, да, что делает? Разголошивала мои данные. Она что делает? Распространяла мои особистые данные третьим сторонним особям отдавала, защищали кого? Преступников защищали. Значит, даже он умудрился пан Ланчак, обратите внимание, посетить апелляционный суд со своими внутренними документами. Вот вы не хотите со мной в пойти? Ну, я у него спрошу, наверное, да, правильно? Вот, вот согласно, этого достаточно было со мной нормально по-человечески поговорить и вот суть питания. Когда я вам говорила, что вот, внутренний документ, четко. Человек описывает, кто ему дал, когда ему дал. Когда мои письма не регистрировались, а уже отправились в суд, судить маму. Ну, запугать маму. А знаете, почему они хотели? Я все думала, почему, зачем, какая цель? Знаете, Мария Федоровна, какая цель? Довожу до вашего ведома, как у да? Я представник уповноваженого. Ну, представник уповноваженного, по за чай, так, что я там неправильно к вам обращаюсь. Да? Цель была такова. Значит, увожу до вашего ведома, что, может быть, вы четко знаете законы, да, что ради администрации не что нарушался закон. Первый закон – закон Украины о децентрализации. Закон Украины о децентрализации вступил в силу 15-16 год. На жаль, этому закону райдерша администрации а, заключает трудовой договор с директором лицея «Приоритет» Братилич Татьяной Леонидовной, как вы думаете, когда? 26 червня 2020 -го года. Можете себе конспекты а, Вы же не следственные органы, а я, оказывается, следственный орган. Так вот, 26 червня 2020 года, через три месяца, на эту посаду заходит пани Дончинская в октябре 2020 года. А, а, ну, сидели они две подружки, думали, думали, и тут вдруг а, 31 а, этого, декабря 2020 года тот контракт был заключен за номером 4 от червня месяца. Второй контракт заключается за номером 8, 31 декабря 2020 года. И все действующие контракты, она многоконтрактница получается. Да? Эту э, информацию нам предоставил судья, судья высшей категории, судья Скупинский, который для вас лично, для вас, для Ланчика, для всех, объяснила отчетно, как вы должны были действовать против Дии Булинга, когда я пришла к вам в города и жаловалась нам на то, что они до мной извращаются? Что вы должны были сделать согласно закону 1646? Скажите, пожалуйста, как вы полноважны? Вы должны были побежать в полицию. Вы должны были создать комиссию под своей, под своей главой в течение суток. суда. это меня в течение 10 дней и дать вырежение. Нажали, стали на сторону вот этих вот всех товарищей, которые меня судили три года подряд, судили. Так вот, решением суда установлен от 3 июля 2024 года. Да, запишите себе, что засновником является Рада, а один и тот же государственный орган не может быть и засновником, и уповноваженным органом. То есть Морозвейская вот эта вот... Видеоосвитый, он в принципе не может быть уполноваженным органом. Уполноваженный орган, согласно Державного реестра, есть видеоосвиты РДА. Задайте вопрос, пане Домчинско. Сколько трудовых договоров она заключила с паном Братович? Первое питание. Вот с чем я к вам обратилась. Второе питание. Я хочу вас запросить с телевидением с пану Ланчику. 7 числа, 9 часов. Ну, чтобы все бичны, Чтобы все-таки вы взяли свое положение в руки и, наконец за течение трех лет использовали свои повноважения. Это ваше право, приходить, не приходить. У меня одна адвокат и есть. Я вашей адвокатской деятельности в односновении не нуждалась. А, значит, следующее. Пан Ланчак расподсуживал свои внутренние документы. Значит, в первый раз. Он не зарегистрировал мое взвернение в офис президента, которое спустилось к нему. Он его не зарегистрировал, а дал РДА. По системе какой-то осход передал. Товарищ передал. А мне они написали, ждите, разберемся. А разборки были какие? Ну какие, судить его маму. Что ж, зачем? Зачем разбираться? Маму же надо застрашить. Вдруг мама докопается, что есть два контракта, как я и Браткевич. а кто получает эти зарплаты? Это не только статья на Леонидовна. Вы до суда, все мы А зачем я до суда? Этим будет на СК заниматься. А в ваших полноважениях вы, согласно моей видповеди, согласно полученной информации, вы обязаны отвернуться в генеральную прокуратуру с данными фактами. Да, вы обязаны это сделать. Вот ваше положение, пожалуйста, вот ваше положение. И то, что вы мне там вы писали. Отримали, вы отримали эту ответственность? А какую ответственность? Ну, Скажите. На... Вы скаржились на дии Белгороднестровской державной администрации. Вы отримали эту а... ответственность? На дии Белгороднестровской державной администрации? Вы... Кому? Да, да вы да. вы скаржились да? на уполноваженного Верховной да. mm Украины Дмитра Лубинца выписала. Знаете, вот здесь из... Вот ответственность, яку вы отримали. Послушайте, эту ответственность мы понесем в суд. Смотрите, здесь одним из пунктов, да, что вы там спит с киевскими Свої, а, тож ви отримали, основне, я перепрошую, ви отримали відповідь. Отримала, від, отримала, від... Отримала, Ситано, конечно, я отримала, Ви отримали все. відповідь. Я отримала за, за вашим підписом. Дивіться, за моєю підпискою ви не могли отримувати. За вашою підпискою я теж все отримала, не переживайте. Значить, ви не нічого, так? Ні. Що не беремо? Ми, ми їх звернемо. Що не беремо? Ми всі ваші звернення, от вони. Вона в нас письмо вам бігає? От всі ваші звернення. Де, ваша, Ось... де можна взяти вашу посадову? Я ж вам сказала. Не посадову, а Я вам сказала, тільки до уповноваження звертатися, так? Uh, да? Пишете, так, да, письмове звернення на секретаріат уповноваження uh -huh. uh, з проханням uh -huh. надати uh -huh. вам uh, біографічну довідку uh -huh. представника уповноваження, і вам надають. Да. да. Скажите, согласно вашему положению, да, согласно вашего положения, вы не имеете права мои данные и так далее и тому подобное. Скажите, я могу связать этот факт, а может быть я ошибаюсь, может быть я ошибаюсь, что тогда в понедельник я была у вас здесь в 10 часов утра, ровно через 20 минут мне позвонили с РДА и отменили особистый прием и перенесли его на четверг. Ну, конечно, это чистое совпадение. Доношу до вашего ведома, что в эти два дня на меня были в поле ванны. Первые два дня подряд в РДА, а во второй день э, на меня и на адвоката, а еще сотрудники, они вызвали следственно-оперативную группу, преступницу задерживали. Что? Понимаете? Нарушала их киш и благодать в РДА. А Знаете, потом товарищи всегда, всегда. приехали домой. Я поняла, что у вас связаны очень тесные взаимоотношения Все, с Белогенестровской РДА. Да вы что? А ваши слова, подождите, а ваши слова? А, я просто не разумею. Опять не и каким разумею. чином и чему я мало что-то ты? А я Вы объясняю вам, разумею. а знаете, почему у меня такие подозрения? Согласно вашей не работы, а я считаю, что это не работа. Вы вот эти ответы, вот эти действию уполномоченного Верховной это... рады секретариату. Секретариату не я работа. доберусь до секретариата, они мне объяснят, что это такая за работа. Доброе, доброе. Я, я не до секретариата обращаюсь, я сейчас к вам обращаюсь. Я слушаю вас. Я вам говорю, что важно. вы ничего не делали, ведомство вас. Відносно вашого положення, Це ваша, це ваша думка, розумієте? Це ваша думка, що ви нічого не робили. Оці відповіді, оце наша робота. Якщо ви, якщо ви не згодні, Світлана Сіпані, якщо ви не згодні з відповіддю, то ви маєте право. Ви одним правом вже спростувалися, тобто ви зверталися до уповноваженого, скаржилися. Зараз ви можете звернутися до суду. и поскаржитесь на то, что представитель ополнаваживала не выполняет, что-то там ваше не выполняет. Это на вашу думку. Да. Вы себя слышите? Безусловно. Значит, человек, который отставит права своего ребенка и собственные права, по вашим я... словам, а, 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 чем я там скучаю, мне скучно. Это значит скучно, когда тебя... Четыре держустановы таскают по судам, и ты все суды выигрываешь, и значит не держустановы это дивиться, не скучно с вашей стороны, дивиться. да? Дивите. Так кого вы защищаете? Объясните мне. Я Покажите мне одну Светлана работу, Степана. которую вы довели от начала до конца одного человека, одного ребенка, не меня, не моего ребенка, вот этого парня, может быть, вот ту девочку, которую вы взяли от начала и до конца, и кого-то привели к это. відповідальності. скажіть, хоч один случай в вашей практике є дивіться, Світлана Степанівна, Якщо нет. вам, якщо вам це дуже цікаво, да. можете зайти на сайт у позакрити ша і подивитися, і подивитися. Чем занимается уполноможенный Верховный Рады? Я к вам обращаюсь, не дополнительно Именно мы ваша уж, работа. Ваша информация взглянуть. закрыта. Вы. Еще раз вы также так можете информация зайти на нашу закрыта. сторинку региональную, подивитесь, чем занимается Я только что орган. была в, 3, здесь, в 103 кабинете. Да. Девочки сказали, все закрыто, у них ничего нет. Вы не предоставляете мне эту информацию. Да? Я как которая должны я моя ваша автобиографическая Я же вам доверка. сказала, что вы должны ее это... давать не по но Это ваш... Послушайте, думка. послушайте Вы хотите утримать мою биографическую долю сними вот так вот, вот эту женщину Которая сидит не на своем месте Светлана Степановна Я вас, я дуже, вас прошу. дуже прошу я э, вас Дотриматься дуже своими, э, своим положением Обратиться в телевидение Суспильное Потому что телевидение Суспильное Было с самого первого дня Этой 124 статьи это была самая настоящая 124-я статья. И я имела право их наказать. Но так как отчислили еще 8 человек и сделали над ними судилище, я сказала, что я пойду по административному пути. Да, да. И Это буду защищать. Права. Знаете, буду Это выполнять ваш, вашу работу, защищать Это детей. Защищать детей, моя работа. Ви захищаєте свого ребенка і були активності. Як мати, я вас дуже добре розумію, і да. все, що в рамках чинного законодавства щодо вашої дитини, ми зробили. Якщо Нічого ви не згодні, якщо ви не згодні, ви можете зробити... В скором будущем будет флешмоб. Откуда ви родом? Нові трояни. Нові трояни, я люди. Спасибо большое. Спасибо. Надеюсь, что вы сделаете свою работу как надо. До свидания.